Потом он достает машину громкую и начинает елозить ей по полу. Если честно, то я ее боюсь. А я не боюсь, я принципиально презираю. Она шумит, пугает меня, и при этом, внимание, после нее на диване появляется еще больше шерсти. Потому что я нервничаю и начинаю активнее линять. Получается, уборка создает загрязнение. Это какой-то порочный круг, но не мы его создали. Но есть еще одна вещь, которая меня тревожит. Это мои тайники.